лесу. Шашлык – прекрасная еда, и без него уж никуда. На природе, под дубом, мы собрались всем двором. Приготовили шашлык, объеденье просто шик. Петя – местный дурачок, Вова – старый мужичок. Маша села на шпагат и похожа на гранат. Оксана сделала сальтуху, а потом убила муху. Елена смотрит аниме и практикует карате. Миша стукнулся об ветку, перелетел через беседку. Под дубом мы отдыхали, жили-были, таралевали. Вот.